Это Стивена. Вот это Валя. Красиво, да? Что хочу рассказать вам, девочки, мальчики. Вечером Стивен каже, у него закончилась работа. Він там закінчив якийсь проект над которым працював 10 днів. Он очень счастлив, що он его закончил, все у него получилось. Говорит, поехали в мексиканский ресторан. Знаєш, що до нашого дому. А сьогодні пятница. И тут так багато людей. И мы заехали. Говорю, мне нужен дождевик. Я купила один на, на Амазоне, а он мне как-то не очень понравился. Не я купила два один. Нордфейсу саме повернули, а второй Коламбія чорний. Ну, як він класний, але но... давай заїдемо в Дікс. Є такий спортивний магазин, у них по всій Америці знаменитий. І ми там купили мені другий. Коламбія такий по Ну, по-легче, це я вже ляпнула. Чтобы, ну, чтобы с денчиком утром гулять вот туда щить вот такая ну короче надо такой ну, Видно, дождевика, такое такая курточка легкая балуневая а тут возле мексиканского ресторана есть европейский магазин в который мы всегда заходим я буду в машине а, а сейчас покажу опять купили литовский хлеб черный Потом девочка наша, украинка, посоветовала, сказала, цей классный. Я подумала, я заморожу, если что. Слива понагревала, И сало, там было сало, вот это соломка, которая продается в, ну, на этом сайте. Воно, бляха, стоит 30 долларов, вот такой кусочек. Ну, как бы, не, ну, можно взять, что там его зимой ну, ну, короче, мне попалось на глаза вот такое. Я взяла. Mm -hmm. <laughs> вот этот кусочек на 8 долларов. А, made in USA. В Америке сделано. Вот этот кусочек сделаны в Америке. И вот такой. Тот самый производитель. Ну, трошки другая, какая-то покрытие, типа вишня, наверное, да? тут трошки больше мяса. Но мне кажется, оно я Так я его хочу. Вот. Сейчас тебе... Потом хрен винницкий. Достала. Yes. It's good too. Согласен, не знаю. И надо девочки тут написать. И взяла капли денчику в ушки. Дівочка мені написала в этом в інстаграмі, гляньте, вони такі, ой, а тут надо... Треба... а все є піпеточка, що я мов в Україні зараз привезу вашому денчику каплі в уші. Тільки скажіть які, а я вже не пам'ятаю, які каплі на вуші. Головне, щоб вони були якісь антибактеріальні средства для примінення. Патології. Бактерицидна, спарацидна. Ну, я так это, в інтернеті загуглила. Це українські якісь. Це Украї... а, Стівну принесли. Я таке колись ми теж брала. Щас покажу, принесли. А це якісь французькі. Коротше, скупилися. И тут рядышком зашли ресторан, пришли пожрать. Стивен заказал я фигню, капец, ужасная, ужасная, блядь. За хочешь, покажу. Это чиз и сосиска раздроблена. И надо есть с вот этими чипсами и макать. Я так я за не хочу вообще. Вот это что-то интересное. Я жду А, я еще нічого не заказала. Надо заказать. Я, за... я буду заказувати фахітас. Покажу. Це от він на сковородці м'ясо шкварчить. Сивенна ставив, положив в сторонку, каже, не хоче таке їсти. Навіну не понравилось. Это просто чин. Ну, Просто гляньте. Просто плавлений сир. Його розплавили на ці сковородки і посипали. сосиской раздробленной, жирной и очень э, такой спайсик. Острая, острая. Стивен, сейчас пою, не переживай. О! Спасибо. Он сказал, что мои тортилы и твои тортилы будут а, oh, Ждем фот Стивен Такос. А что это, Стивен? I don't know. What kind of salsa? It looks beautiful. Do it for me, да? Yes, of course it's for you, sweetie. Так, делаем себе такос. Чуть-чуть салатиком. Мяско всякого разного. Спасибо, она очень красиво. Вот это выглядит, конечно. Это трай можно? Да? You can have one if you want. Mm, да. Я пожалела. Не, ну я люблю пакита. Люблю за то, что тут всякое разное мяско. You want one? Ну а Стива нет. так буду делать себе пакета и вам покажу потом, но я одной рукой не могу. Кушай, кушай маленький, скажу Я сделаю шорт-видео. Пока нам делали заказ, ну пока нам готовили, и у нас был со нам очень интересный разговор. Это записала вот это такие на английском. Вот такой, короче, такос. М -м. Я така дивлюсь на людей і кажу, Стівену, так класно горі американцям, вони собі можуть дозволити хоч кожен день ходити ну, в ресторан, кушати. Ну, ну, ладно, сьогодні п'ятниця тут забито, сім'ями поприходили, їдять. Ну, дівчатки, давайте сніги правді в глаза. Зараз не шли б мені блять писати. Ну немає такого в Україні, щоб кожна сім'я ходила хоча б раз в неділю. В... Ну, есть такие семьи. Ну, ну так как в Америке это 99% всех семей. Сейчас будет опять поправлять, блядь. Ну, вас нахер. Все равно я знаю, что американцы живут лучше. Я думаю, тут вы не поспорите, ладно? Ну, финансово, да, да. Я так, знаете, значит, смотрю так на них и, и говорю, мне так жалко, что у нас такого не Вот, потом я говорю, а, я начала вспоминать, я говорю, ты, понимаешь, я в своем детстве... У меня даже, даже такое понятие не было, сходить в ресторан, чтобы семья моя ходила в какой ресторан с раку. Это где-то было в Москве, в Санкт-Петербурге, может, в Киеве. А простые, ну, рабочие люди могли сходить максимум в выходной день в столовую покушать. Я помню, у нас была соседка, которая ходила семьей каждые выходные поездки в столовую. Она так хвасталась, У ней были маникюры, она нигде не работала. У нее всегда был либо красный маникюр, либо перламутровый. И они ходили в столовку каждую, ну не каждую, там, ну почти каждую субботу. Они выходили всем семейством, пришли в столовку, и главная прическа, олимпиада была такая, она блондинка. И это была такая, считалось, о, замужная семья. это тоже замужная, ну ну вони в нашем подъезде в девятиэтажке, только они одни ходили в столовку по выходным. Я сейчас собью в смысле. Вот. А он говорит, Стивен говорит, что э, так не всегда было. Говорит, я в своем детстве мог пойти раз в месяц э, в Макдональдс. Я говорю, это потому что вы бедные были? Он говорит, нет, это, так жили все семьи. Раз в месяц ну, такая вылазка, сходить в Макдональдс. Но потом жизнь поменялась у американцев. И в 1981 году... Все, девочки. Пить Пришел к власти Рейган. И он говорит, у людей, короче, поднялись зарплаты, упали цены. Он республиканец. Упали цены ну, помог, ну, пали цены, а зарплаты поднялись. он тогда да, люди зажили. Ведь постепенно, постепенно, а он пришел в классе в 1981, я сказала, да? Постепенно, постепенно американцы начали лучше жить. И, ну, и технику начали покупать, и машины, и в рестораны ходить чаще, чаще, и больше ресторанов появилось хорошего качества, не только в Макдональдс. Говорит, все этого, этого Рейгана очень любили, но все боялись Советского Союза. Ну, Рейган типа и с этим справился. Поняла? Раздавил этот Советский Союз. Сейчас тут не напишут россияне. Мы надеялись за русские, оказывается. Я думаю, вы надевите. Я не против. Вы дивитесь, только не надо мне писать, что мы вам плохого сделали. Вы что, дебилы, что Русские. Ну, серьезно скажи, что тебе пишет? Что тебе русские сделали плохого? Ты нормально вообще? Что ты спрашиваешь? Конченый, блядь. Вы там действительно вообще никак не прозреете, или что? Ой, это я Мартини выпила, что называется, сраку. Мартини. Ну, короче, Рейган и это победил. И теперь Стивен говорит, что каждый республиканец, который приходит к власти, говорит, я буду следующим Рейганом. Ну, все, на него равняются. И Рейган был у них самый лучший президент за всю историю Америки. Его все любят, его все помнят. Его... Это был самый-самый лучший президент. Артист. Клоун. Вот.